Здравствуйте. Здравствуйте. Гарна Ячина. Гарна. Да, а я вас не вижу. Не, а, да я яблоко О, съел Вот так Молдав... нормально. Молдавское яблоко сел есть. Я из Красноярска, Сибири. Купил вот молдавские яблоки, тут решил молдавское яблочко поесть. Понятно. Я из Украины, да. А вы из России, а я... да? Так я, я вам говорю, я с, Роси... с Красноярска. Я знаю, я вижу, но я спрашиваю, вы из России общаетесь с кем? С украинцами? С украинцами общаюсь. Мне, а просто... Чем? Мне просто интересно, вот, ну как украинцы, вот, Зеленского, вот, вот, как, как, у вас, как вы к Зеленскому относитесь? Е Юлия, как я отношусь к Зеленскому? Нормально отношусь, обычно. Как обычному президенту. Молодец Зеленский, наверное, все-таки больше молодец, конечно, для защиты, для обороны своей страны делает все, что может. Все, что может. То есть вы думаете, что то, что Украина победит Россию, да? Я не, нам бы не победить, нам мы защищаемся, а не побеждаем. Это вы хотите победить Украину и всяческими методами. Ютуб Украинка вы, 2. Вы маленько ошибаетесь. Мы не хотим победить Украину. Мы никогда не хотели победить Украину. Никогда, никогда не хотели завоевать ваши территории. Никогда. Вы, вы просто, может, маленько ошибаетесь. Смысл войны совсем другом. Вообще совсем другом. В чем? Смысл войны в переделе мира. Идет передел мира. Вы, вы, об этом даже, наверное, и не думаете, да, что идет передел мира. Что идет на кону, стоит передел мира. Китай, США, Россия. И что? А русские Иваны тут при чем? Русские Иваны зачем э, убийцев С удовольствием. А русские Иваны не убийцы. А украинские кто там хохает? Русского Ивана. Это... Где? Это... Ну подождите, это... если в ваш дом придут с оружием, вы что, не будете защищать свою семью? Подождите, подождите. В 22 втором году, году, когда началось э, вторжение... Русский Иван просто шел, просто шел. А вы начали убивать русского Ивана. А, вы просто году. шли на танках, самолеты, бомбы скидывали. Это просто да, так, вы шли. Да. В 22 году никто на вас бомбы не скидывал. Как это никто не скидывал? Вас... Как это не никто скидывал? Не скидывал Мариуполь мирный. Мариуполь Два... мирный вы окружили. Там армии даже украинской вы, не было. Вы Бучу, вы Бучу сейчас помните. Вы Бучу Причем тут Буча? Сейчас и до Бучи дойдем. А, а зачем? Вы а зачем сюда? вы пришли в Мариуполь и а все? Вот так. А кто? Еще Бучу вспомните. Я не понял. Они просто так мимо шли. На танках. Понимаете? 200 тысяч военных на танках с разными тяжелым вооружением. Колонны, тысячи техники. Тисячі единиц в Украину ввели. Это да они просто так! Туристы. А вы ви визу получили? Туристы гребаные. О, Боже, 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 Господи, дай мені силы витримати це все.